ее WhatsApp это камин удачи. Кухня на даче, да? Это кухня у камина. Это повар Артем. Да, очень приятно. Мы будем готовить из 3 килограммов говядины жаркое, затем домашнюю лапшу на яичной основе и наш сюрприз. Да? Начнем. Давайте ебашим. Это я в начале съемочного дня, а теперь командую людьми. Рожрать, блин! Что думаете, вы добьетесь через 10 лет? Я был миллионером. Чего я добьюсь через 10 лет? Я бабу. Чего я добьюсь? Опять? Если на эту улицу у меня не будет никогда кредита. Я на вас кредит уже оформил. Алло, Костиванк, да? Я Костиванк. Мы едем за оператором. Привет. Здорово, заебал. Мы здесь Новый год, праздники, мы все здесь празднуем. Ну, тему. Это закадровый бэкстейдж. Ты что без ножа сидишь? Помогай, ебать. Да ща, блядь, иди в магазин пизду.